У дитинстві хлопчики зазвичай грають у війну, грав у неї та в козаки-розбійники, і наш герой, хоча не мріяв стати військовим. За сімейною традицією він бачив себе археологом або геологом як мати, щоб за його словами відкривати багатства земних надр та віддавати їх людям. Але доля підготувала йому інший шлях. Анатолій Володимирович Поух – підполковник запасу, інвалід війни в Афганістані, кавалер орденів червоного прапора та за службу вітчизні. А сьогодні доцент кафедри історії і політичної теорії Національного гірничого університету. Не все залежить від волі людини, впевнений Анатолій, але не відкидає вплив вчинків на власну долю. Я по житті фаталіст і вважаю, що чиму суждено бути, того не і Но с другой стороны, я считаю, что человек сам творит свою судьбу, как говорил античный мудрец Лев Солюстий. Это два девиза, которые прошли через мою жизнь, и которым я до сих пор, в общем-то, следую. Это понимание пришло очень давно. Может быть, оно уже где-то к концу окончания школы средней уже начало приходить ко мне, это понимание. Я, кстати, поступал в горный университет и хотел быть студентом тогда еще горного института. Но не судьба оказалась. И пришлось немножко на этом жизненном перекрестке менять направление своего движения. Нас течение жизни куда-то несет. Но с другой стороны, я вам говорил, что у меня есть и другой лозунг, поэтому я иногда старался плыть против течения, потому что вдруг не туда эта река прибьет меня, не к тому берегу. Его призвали до армии. Потом Анатолий заканчив Донецкое військове высшее училище. И 21 год подальшого життя он отдал профессии військового. На выпадковости супроводживала его по життю. Когда я призвался в армию, я попал служить в дивизию, именем которой была названа улица, из которой я призывался из Донецка. 50-я гвардейская дивизия. Вот такое интересное совпадение. Фатальная случайность и перекресток. Моего отца засыпала в шахте в мой день рождения. Он остался жив, выпускник нашего горного института, остался жив, потому что сказали, я счастливый. В Афганистане я получил ранение приблизительно в день рождения отца. Но не исключено, что конкретно в день, потому что его день рождения после войны уже записывался, документы сгорели приблизительно. Может быть, он счастливый. Після закінчення військового училища, до речі, з відзнакою Анатолія Поуха направили служити до Московського військового округу. Війна, що розпочалася на той час в Афганістані, немов натиснула на спусковий гачок свідомості. Я військовий і повинен бути там, де потрібні мої знання. Але тільки після третього рапорту його прохання задовольнили. Так він опинився спочатку в Туркменістанському воєнному окрузі, а згодом в Афганістані у складі бойового підрозділу мотострілкової роти. Перше впечатлення, ну будем говорити, так страшновато було. Вот люди, страшно было. Я, не боюсь. я к этим людям, мені кажется, это психически нездорові люди. Поэтому бесспорно, мне казалось первое время, что все пули летят в меня. Но потом это проходит, человек адаптируется в самых ну, в любых кошмарных условиях, в адских, тяжелейших условиях. И мне иногда приходилось даже, в общем-то, административными методами заставлять своих солдат, своих подчиненных, и надо быть более аккуратными и осмотрительными. Вот появлялась уже бравада какая-то, вот своеобразная. То есть человек привыкает ко всему и к большому риску в том числе. Афганистан оставил много та и больше всего сумных, которые не стираются с памяти, даже с часом. Первая потеря. Рядовой Тураев, я запомню эту фамилию, наверное, на всю жизнь. БМП подорвалась на фугасе, а дороги в Афганистане очень узкие. Иногда танк проходит по этому горному серпантину, часть гусеницы свисает над пропастью. БМП немножко поменьше, всего 13 тонн. Вот она подорвалась на фугасе и стала скатываться в пропасть. Уперлась носом в большой камень и застряла, то есть не упала вниз, и командир от говорит, ну что, говорит лейтенант, командуй. Нужно снять было пушку, радиостанцию и эвакуировать, посмотреть, кто там есть. В люке командира сидел рядовой Тураев. Когда подрывается боевая машина, иногда вот и механик, и прочие, кто сидит в башне на месте командира, они вылетают от взрывной волны, калечат руки, ноги, но живыми остаются. А когда люк был закрыт, и мне пришлось доставать рядового Тураева, ну, сложно все это описать, когда от человека остается просто месиво. Руки, ноги, все вместе, все вот так. Я хотел в Афганистане бросить курить, но тогда я сразу потянулся за сигаретой. Мне не удалось сделать это именно в Афганистане. Воювати довелось недолго, але він до дрібниць пам'ятає те 13 месяцев до поранення, когда между життям и потойбічним світом була ледь вловима межа. Ранение мы в составе батальона штурмовали опорный пункт противника на горе Харастан. Гора Харастан у меня на карте по отметке это 3689 метров. Гора Харастан закрывала вход в ущелье, где находились базы подготовки маджахедов, базы склады, оружие, боеприпасы. Харастан был очень хорошо укреплен. Хотя мы Штурмовали его в составе батальона, это немного, это где-то чуть более 100 человек. Перед Харастаном была очень большая плата, ровная, открытая местность. И как только мы, мы в течение дня поднимались, переночевали в горах, и утром начали штурм Харастана. Только мы вышли на эту плату, нас положили из крупнокалиберных пулеметов. Там несколько огневых точек, и когда все как на ладони, естественно, мы не смогли двигаться. Вызвали авиацию штурмовики нас поддержали, но пока штурмовики бросают бомбы и работают реактивными снарядами, естественно, мы двигаться не можем, потому что можно попасть под свои же осколки. Вот. Как только штурмовики уходят, нас снова кладут на этом плата, потому что у душманов были надежные укрепления, и только, будем говорить, конкретное попадание авиабомбы в это укрепление, там лисьи норы, он под камень в лес и все. Самолеты ушли, он опять ложится за пулемет мы начали движение к этой гряде. Я повел за собой роту, перебегая. Солдаты двигались за мной. А потом я влетел на минное поле, которым были прикрыты подступы к опорным пунктам. Вот, и, значит, в общем-то, пришлось потом работать сапер. Учитывая очень большую высоту, мне медицинскую помощь оказывал сам инструктор, простой солдат, которому показали, как перевязывать, как зеленкой раны мазать. Больше суток я был без медицинской помощи. В то время, когда я там служил, вертолеты еще не садились на такой высоте. Позже они уже начали садиться. Большая разряженность воздуха сесть может, а уже взлететь не сможет. Поэтому нужно було спустити на висоту нижче двох тисяч метрів над уровнем моря. Потери були батальйони серйозні. Ну, в конце концов, задачу батальйон виконав. Ми взяли цей опорний пункт, відкрили доступ в це ущелья, і туди потім підтягнулися вже наші колеги на інші воїнські частини. Дивлячись в очі цієї мужньої людини, я б могла б і не запитувати про його ставлення до того, що сталося. Чи не пожалкував він тоді, що рвався туди. Але все ж не втрималася, а у почула. Я никогда не жалел о том, что я туда отправился. Говорю, первое время было очень сложно, а потом к этому привыкаешь, там другие отношения между людьми. Они, человека видно, как на ладони. Для Анатолия война скончилась, але веськова служба еще долго его не отпускала. В Афганистан я не вернулся, потому что я попал на нестроевую должность. В Афганистане я потерял ногу. И если бы я раньше попал к врачам, у меня бы сохранилось колено. А так получается, что на уровне бедра я потерял ногу. В моей жизни и на моих перекрестках интересную роль сыграл человек, к которому я очень негативно относился. Генерал-лейтенант Родин Виктор Семенович. Перша зустріч Анатолія Поуха з високим військовим начальником відбулася у Туркменістані. Недоліки в його роботі він знаходив на рівному місці, а найбільш його дратували руді вуса Анатолія. Але тоді він і гадки не мав, що саме ця людина у подальшому врятує йому життя. Коли я лежав в київському госпіталі, встаті теж цікавий перекресток. жінка, яка провожала в Афганістан, вона мене в київському госпіталі, побачила, Киевский госпиталь, это был уже четвертый госпиталь на моем пути. Операция первая Баграм. В Баграме была клиническая смерть от потери крови. Потом Кабул, потом Ташкент и потом Киев. Вот, когда она меня увидела, она сразу поняла, что она провожала другого мужчину. Забрав мои получки, заработанные в Афганистане, она исчезла навсегда мать мне сильно помогала. В Киевском госпитале забегает начальник отделения в офицерскую палату и говорит, так, быстренько навели порядок, начальство приедет. Навели порядок, но мне не нужно было, я был лежачий. Открывается дверь, заходит генерал-полковник Родин. Я уже старший лейтенант, а он уже генерал-полковник. Естественная моя реакция, сейчас будет ругаться. Я накрываю, просто накрываю с головой и думаю, я вот отлежусь, пока он идет, и все будет хорошо. Но слышу садиться на кровать и говорит, здравствуй, сынок. Думаю, не удалось мне скрыться. Опускаю просто сначала до усов, потом еще ниже. Вот. Вид у меня, конечно, был неважный. Тогда у меня началось общее заражение крови, сепсис от оставшейся ноги. Стоял вопрос об ампутации второй ноги уже меня прекратили лечить, мне уже оставались считанные дни. И вот Родин спрашивает, как мои дела. Я говорю, да все хорошо, где служил? Я называю, где служил. И он говорит, а, -а, -а так я ж тебя знаю. Как дела, как что? Ну, я говорю, все хорошо. И тут моя мать, которая там была со мной, говорит, что вы знаете, вот у нее такие проблемы, его уже перестали лечить. И, значит, температура там такая, под 42 уже. Родин говорит, ну-ка, доктор, доложите мне, начальник госпиталя, состояние этого старлея. Тот говорит, не в присутствии больного. И меня, в общем-то, вытащили с того света благодаря человеку, к которому я вот так негативно относился. Вже пізніше, в 2007 году, Анатолий Володимирович напишет про цей выпадок, та про свою службу в Афганистане у збірнику «Афганский перевал» про власні фатальні випадковості. Благодаря йому я залишився в армії. И я вже увольнялся, дослуживая Дніпропетровський, я попал на Ністроєву должность замначальника Дома офицеров, а потім преподавателем воєнної кафедри Дніпропетровського горного института, куди я хотів поступити. Своє юнацьке захоплення археологією він реалізував вже у зрілому віці, коли захистив кандидатську дисертацію. І незважаючи на те, що колись не став студентом гірничого, сьогодні викладає у ньому. Тут вчаться і його діти. Тож тезу про те, що людина сама є творцем власної долі, він довів. А щоб вийти з кризи, порадив таке. Чоловік має сам дивитися, куди йому потрібно плити. І все-таки часто потрібно плити проти течення. Старатися. Хоч це складніше, але якщо людина в цьому виїде смысл, то треба грести проти течення.